нефтепровода, до газопровода. Это все равно что-то там на экологию обязательно будет, потому что замкнутая цепь получается. Все влияет. Все друг на друга влияет. Вот именно, что я вот так своей тупой головой, я думаю, что ну не может быть такого, что труба цельная идет. По ней уже индуктируется ток, когда движение идет по нефть, там, газ или бензин, там хоть что, все равно индукция идет. Так что это до поры до времени что-то будет. Дай бог, чтобы ничего не было, ну такого не может быть. И все им мало, ну куда тебе столько? Вот зачем ты продаешь? Те американцы взяли, законсервировали свои эти скважины все, закупают нефть. А мы добрые, нате Китай, нате Япония, нате Турция, нате Европа, и все. И все мы самые плохие. Не знаю, может быть, действительно, конечно, самые плохие, что для себя ничего. Вот едешь по этому Уралу, веришь, вот мне плакать хочется. Дома уже до такой степени влезли в эту землю, им по 150 лет. Нижние венцы вот эти уже сели. Окна уже под сам, ну, сделайте вы. Нет, нет, ты должен так жить и не сдохнуть. А им территория надо, больше ничего. Так что территория Я вот вообще не понимаю. Вот, превыше всего. ну стал ты, допустим, ну неважно, президентом, там, царем. У тебя выпадает в истории такой шанс или оставить свой след как плохой правитель, или оставить свой след как правитель, который, допустим, ну допустим, как Петр Первый, который создал флот, выстроил город там, Да, да? на костях, как говорится. Или, Ну, всё допустим, равно, да. Борис Николаевич Ельцин, который оставил след, который О. как развалил страну. Неужели ты не хочешь воспользоваться, и чтобы в учебниках истории о тебе писали только хорошее потом? Ну, оттуда, наверное, видно, но не может быть, чтобы не было видно. Потому что электрический ток мы не видим его, а он есть. Радиоволны мы не видим. Радиоволны тоже не видим. Телефоны вот эти сейчас пошли, они распространяются. Значит, там есть и другая частота, которую мы не воспринимаем еще. Да. Я так думаю. Не знаю. Ну, интересно, конечно, но жизнь есть жизнь. Согласен. Вроде кажется все просто, а с другой стороны, если копни поглубже, Да. С все. другой стороны, если взять, то, может быть, правители и хотели бы сделать как хорошо. Путин вроде бы одно время как-то начал, а ему, видать, наверное, дали по голове, потому что он не один. Там собралась вся банда. Все бандюганы там, вот посмотри, вот этот, что сбежал, грохнули его в Украине сейчас. А, депутат какой-то. Да, депутат бывший. Вот что, говорит, денег было море, все было, тут работал, чего тебе надо? Я поехал на Украину, ему там надо было, а его там грохнули. Ну, свои же хохлы и грохнули. Под вид того, что мы заинтересованы. Да он ушел и с концами, там целый год был, и он не нужен был, а тут на тебе. Подстроили там и видео, все поснимали сразу. Значит, и место было указано, где его можно грохнуть. Просто человек, че рвался, к чему, опять же, возвращаемся Вот, к началу разговора. и За ничего, деньгами, вот что ли? грохнули его, ничего нет у него. Все, Все, что ты наживаешь да. Все непосильным трудом, может быть или конфисковано, или потеряно за одну ночь. Да, да, за один миг. За даже. один миг, да. Да. Что? Вот я почему и говорю, что в поте лица добывать хлеб насущный. Вот я понимаю. А да, когда они приходят, как в том анекдоте, что когда поп с армянам стукнулись на перекрестке на Новых Волгах. Тот приобрел и этот приобрел. Ну, батюшка, ну что будем делать? Ну, он перекрестился, Бог дал, Бог взял. Ну, армян как пришел, так и ушел. Ну и все, ладно, батюшка, была, не была, ну что сейчас уже горевать? Уже дело сделано, давай по 100 грамм. Вытаскивает бутылку коньяка, раз, перекрестился. Ну, сейчас, батюшка, посмотрим, ГАИ что скажет. Все, армян тут же надул попал. Так что это такое дело. Да. А жизнь очень весело, ведь можно так прекрасно жить. Мне рассказывал отец, это не то, что а быль. Значит, ну, раньше род наш, как говорится, зажиточный крепко был. Ну, а там победнее, которые были, ну, там, знаешь, как, ну, обычно или лодыри, или неудачники бывают. Бывает в поте лица, а не клеится. А тут парень, говорит, хороший такой парень,
И девка тоже с знатной семьи, симпатичная такая. И вот она ему понравилась. И, ну, короче, говорит, полюбили друг друга. И вот если ты уйдешь с ним, уходи, ничего не дам. Отец сыну. Отец сказал. Отец сыну сказал, Мгм. что ты с этой голотой связываешься? Зачем она тебе надо? А почему она не нравилась отцу? А то, что она бедная, понимаешь? А, только Вот из-за в чем, этого. да. Ну, отец, как хочешь, я, говорит, пойду с ней. Если ты пойдешь, уходи. Вот в чем стоишь и уходи. Все. Вот он ушел. А у него было еще, говорит, двое сыновей. Ну, вот там один женился тоже на подобие себя, там один чуть-чуть победнее, взял девку, ну все тоже зажиточная. Ну и отец уже где-то на Рождество, что ли, что не соврать, вот не помню уже толком. Значит, думаю, пойду я посмотрю, как там живут они. Тихонечко, ну что же, света не было. Там только свеча, может быть, была и лампа какая-нибудь. Ну да. Вот он подходит к этим дверям, которые старше, закрыты двери, и там слышит крики, там, дерутся там. Все летит, думаю, что за послушал. Да тебе отец ничего не дал, да мне дал отец. Да. Ой, ему так стыдно стало, он поворачивается и уходит. Идет до второго, там такая же песня. Не могут поделить друг друга. Тебе не дали, да тебе дали, да, ну, короче, вот так. Ну и все, ну, старик аж расстроился, идет домой. Потом проходит мимо, смотрит, там свет горит у этих, у бедных. Там лачушка, говорит, такая небольшая тогда было. Ну и он думает, так я пойду к ним. Мгм. Вот, просто ради любопытства, тихонечко же никто не будет знать. Он подошел до окошка, слышит смех. Он так вот с уголка вот так вот раз смотрит. Ну, что у них было, говорит, что-то там было еще, и яйцо взяли, говорит, по числе это яйцо напополам поделили, и он, говорит, заплакал, говорит, такими слезами. На второй день вызывает его, говорит, все, приходите, здесь будете жить, и все вот это наследство на вас. Представляешь? Потому что он понял, что действительно они в ладах. А те, все мало им, по одному, что второй. Так Да. что это, и пошли они, вообще, говорит, удачная такая семья была, и дети пошли хорошие, все. Так что, Согласен. Главное понимание между людьми. да. А деньги это такое наживное дело. А деньги это, ну как, деньги это труд своего рода, если он заслуженный. А если он краденый, там обманутый, это я не знаю. Вот сколько вот этих полегло в Москве, вот этих, которые бандюганы были. Они думали, что наживутся. Ну, это же миг, все. Ну, покайфовали они, ну, попили в этой водке. Ну и все на этом. Ну да. На этом и жизнь кончилась. Ну вон взять того же Березовского, да? Да, вот что ему не хватало. Вот сейчас бери вот этого Абрамовича, такой же еврей, хитрый Ну жопный. да, да. Тоже он так вот, яхта за 300 с чем-то миллионов, ну, долларов, ну это ж куда, ну зачем это тебе надо? И стоит такая морда, ой, я его переварить не могу. Вот я не знаю почему, но у меня отец не любил евреев. Почему, не знаю. Я говорю, почему отец-то? Вот, говорит, ты понимаешь, что это псиной воняет от него. Ну, я говорю, как это может быть? Да, говорит, а видать, наверное, у каждой национальности своя специфика запаха. Так что, Ну и так ходят слухи, то что еврей он хитрый, а обмануть может, да он совести, и безжалостный совести он мало у них. уничтожит любого, ему пофиг. Ну как, серебро ему, золото надо, все. Остальное его не касается. Да Он вроде самый умный считается еврей на свете. еврей? Да. Ну, как Со бы, всех да. национальностей самый умный считается. А видишь, какой не есть ум, а не туда развивается. Он только за счет этого наживы. Они умные, вот возьми разработки все, открытия сильнейшие, которые есть вот во всем мире. Все евреи сделали. Ну да, я знаю, что у них медицина на В высшем уровне. медицине возьми, хоть и в самолетостроении, вот это вот, хоть в любой отрасли. Вот в атомной энергетике бери. Везде евреи. Или родился когда-то через два поколения тоже еврей. Вот бери Циолковский, вот этот. Менделеев Ну тоже. да, да, да. Менделеев тоже ж Мендель. От имени Мендель есть же имя еврейское. Видать, чей это сын? Мендель, Мендель. Вот он Менделеев и русский стал. А фактически видно, даже по лицу видно, что он еврей.
Вот сейчас бери вот этот, ведет тоже передачу, Вассерман этот, бородатый. Ну я понял, ну. Ну, тоже башковитый. Вот он не, там не ничего. Он коротко, ясно, и отказался. Главное, миллионы ему давали же за какую-то, что он там, Нобелевскую премию, что ли, давали. Ну, Он отказался. Это первый раз я слышу, чтобы еврей отказался от денег. Он знал, что если придут, значит ему не сдобровать. Он отказался. Зачем они мне надо? Куда он их отдал, не знаю. Ну. Так что евреи знают, что делают. Но он башковитый, зараза. Что говорить. Он политики, все помнит и даты, и все. Так что это да. умная нация. А ты смотри, как они расползаются везде. Вот как плесень. Недаром говорят, что когда-то будут их убивать всех подряд. Останется последняя женщина будет где-то на берегу океана, что ли, останется беременна и опять пойдет род еврейский. У них же национально считается по женщине, по матери. По матери, ну. У нас по отцу, а у них по матери. Ну, по идее, правильно. И земля рождает. Не, интересно жизнь на земле, правда. Если так вдуматься, ну сколько надо, ну поел, ну завтра ты что-нибудь заработаешь, опять поешь. Ну тебе же не надо, чтобы ты пережрался. Ну блин, ну мы этого не понимаем. Так что жизнь хороша, красивая. Смотри, какой прекрасен мир. Смотри. Конечно, солнце светит. Да. Сам ходишь, видишь. Прекрасно, прекрасно. Прекрасное нам досталось. Да. Значит, на Камчатке вулкан. Значит, позавчера сел, стоит пакет вот так вот, обыкновенный пакет вот этот, целлофановый. Угу. Я что-то или печенье что-то выспал, и он торчит вот так, я руку на стол, смотрю, пакет вот так, я руку раз слышу, стол, думаю, не понял. Постояла, подергала. Я поднялся, поставил руку, уже все перестало. Передают вечером на Камчатке этот вулкан. Он, оказывается, здесь отдала. Думаю, ничего себе, это что... Разговариваю с мужиками, да, говорит, такую дали. Говорю, а что тут дали? Земля-то одна. Да это как единый Да. живой организм. Да, эта конечно. земля. И почему есть магнитное поле, она меняется постепенно. Потому что мы же никто, если так разобраться по тем космическим, мы вообще никто. Вообще никто. Уже не говоря о бактериях. А ведь создали же ведь не просто так. Для того, чтобы жизнь продлить. Я не понимаю, зачем это все сделано, но кто-то очень умно думал. Что-то мы, наверное, какую-то функцию выполняем, не просто так. Вот почему, когда я вот даже обращал внимание, знаешь, вот где-нибудь сборище большое, вот футбол идет там или там хоккей, Угу. вот там 50-80 тысяч, или на площадях, где митинги идут, одной мысли все. Что-нибудь да потом случается после этого, обязательно где-нибудь что-нибудь будет. Трагедия какая-то. Потому что вот это вот, видать, наверное, импульс идет, все соединяются в одну точку, говорится, все генераторы. Куда-то уходит, а где-то воспринимается в другом месте. Мы это не знаем, а так она и есть, наверное. Ведь каждый мозг, когда работает, создает свой ток. Какой-то, не знаю, чем его мерить, но Ну, мне создают же кажется, приборы-то есть уже. как магнитное поле что-то Да, есть. не Да? магнитное поле, а именно вырабатывают электрическое какое-то, потому что передается мысли даже на расстоянии. Ну, электричество само по себе оно не передается, а вот именно Уходит магнитные она не волны. стоит на месте. Вот именно, что она на месте не может стоять. Она только в движении все. Родилась и тут же уходит куда-то. А куда, не знаю. Вот при работе мозга она создает вот этот как генератор. Не зря. Биотоки вот эти. Вот ученые говорят, что мы своим мозгом пользуемся всего лишь на 20%. Да, и того, наверное, нет. Все остальное
настолько не изучено. Так и мы не изучим никогда. Вот, допустим, говорят, есть в мозгу такой, есть мозжечок, есть Есть, да. гипофиз, а есть такой эпифиз. Есть там. Вот это вообще неизученная такая часть мозга. Ну, говорят, что это то, что дает возможность нам что-то предвидеть, чувствовать, когда что будет. Да, Когда, да, да. допустим, на тебя нападает какой-то страх непонятный, это тебе Предупреждаю. предупреждение о том, что что-то произойдет. Да, Ты да. не можешь просто это прочитать правильно и Да, распознать. Да, да, да. Вот. Просто чувствуешь, вот это чувство передается организму, а он не соображает, что делать. Да. Так что своим мозгом мы действительно пользуемся там постольку поскольку. Так вот, обрати внимание, что вот там куриц, там мозг-то, господи. Или там у этих животных там вообще. Ну, вот такие вот. И они ту же функцию выполняют. Размножиться, покушать, побегать там и уйти. Все. Ну, как-то, не знаю. Может быть, это кто-то откуда-то нас завезли сюда. Ну, это догадки, все догадки. Ну, предполагаешь, что вроде бы на Марсе мы когда-то жили. Да? Ну, вроде как там и вода в каком-то замороженном виде существует. Ну, там вода не вода, а что там было, какая-то трагедия, видать, тоже вот так вот. Жрали, пока уже не повылазил, не поубивали друг друга. Создали и все, поуничтожали и все. Да. Я вот ехал сколько по железной дороге, вот по северу Байкала, да? Мгм. Я вот смотрел на вот эти вот разломы. Представляешь, вот здесь вот, даже вот это вот не просто так. Она же ломалась когда-то, земля вот эта вот. Что-то ее выпирало, но не может быть такого, чтобы она до такой степени безобразна была. И вот реки пошли, пробилась вода. Значит, что-то было когда-то. Или ударялось, быстрее всего, что что-то ударилось. Может быть, там маловато было. Ведь говорят, что когда-то была вода. Вот по Библии, да? Была вода, потом Бог создал землю. Мгм. Значит, может быть, я думаю, что, видать, расчет был тонкий. Какой-нибудь там астероид или что-нибудь направили его сюда. И ударило в землю. Вот это вот все начало... Ну, видать, расчет был точный, потому что там внутри остался, не пробил же землю насквозь. Ну да. Не ушел куда-нибудь дальше, а именно остался здесь. Он спровоцировал какие-то действия, да? И из вот этот которых- удар, гидроудар, видать, вот это все, полопалась эта земля, и все уже потом пошла вот эта жизнь. Ну, я только так думаю, а больше никак. Смотри, как быстро уходит солнышко. Ну да, раз-два и сел уже. Махом. Махом уходит. Вот видишь, как вот там вот на этой горе, вот где стоит вышка, Мгм. там начало речка какая-то берет. Вот пробивается до автостанции все время. Ну да, да. Там ручей вот какой-то берет начало, я уже не помню, как его называли. Ну, вот тебе и оттуда именно пробивается. А как он идет? Ну, красиво, очень красиво. Вот посмотри, как заселилась наша земля. Все, везде. Нету миллиметра свободной земли. Нету везде. Или бактерии, или грибки, или там всякое вот это вот. Микроорганизмы какие-то. Да, что-то да все, есть. все заселено. Это не просто так, что вот, ой, там ничего нет. Как ничего нет? На камнях и то что растет. Да, Лишайник, там еще что-нибудь. Все занято. да. Так что мы где-то, может быть, в пространстве вот этой Солнечной системы наша куда-то идет. Мы не ощущаем же ее вместе с этими звездами. Это для нас это вроде мы стоим на месте. На месте не может стоять. Мы в движении все время. Эй, заболтались мы с тобой. Просто, вот, мне кажется, человеку-то надо понять вообще, для чего он живет. Так Или для не чего? надо понять. Или живешь, да живешь себе и не думай. Просто живи и радуйся, что завтра будет день, Ну, будут как-то дети, с детьми, дети вырастут. Сам состаришься постепенно. А что делать? Я тоже никогда не думал, что я буду старый буду. А что делать? Уже под 80, так что, да. Вам уже под 80? ну, Сколько вам? 77 в августе будет. Так вы вон как бодро выглядите для Как этого. ужас. Ну все равно. Так что, вот так вот. Вам на вид примерно 60 можно дать, не больше. Ну, так.
Нельзя водку жрать. Нельзя курить лишнее. Зачем оно надо? Это Так да. что жизнь прекрасна, я понимаю. Только то, что бабушку похоронил уже 8-й год, а найти для жизни тоже как-то вот то с одной, то со второй, и что-то надо, да побольше, денег, еще что-нибудь. Путевку на Сочи, или Канары, еще куда-нибудь. Я говорю, я же не печатаю деньги, чтобы ездить. Ну, Блин, я думал, это только по молодости они. да, Все конечно. денег и денег Нет, ну хотят. такие там, ну, женщины там 50-55, там, я еще к ним заглядываю. Так что, а постарше там, ну, знаешь, уже, как сказать, если честно, ну, они как-то, им уже и нафиг не надо, ни мужика уже, они уже отвыкли, Ну да. а зачем она мне? Я это уже привыкла сама, ну, конечно, да и страшненькие тоже. Мгм. Так, интересно жить, интересно, правда. Как думаете, можно ли, существует какая-то машина времени, можно как-то жизнь назад отмотать или это Нет, никак? никогда. Нельзя никак? Это не нет, это хоть и фантазеры вот эти, это знаешь, это мысленно можно, ну как, умственно. Вернуться назад, да? Да, Мысленно? умственно можно вернуться назад или создать вот этот образ. Назад нет, ни вперед нельзя пойти, ни назад. Вот почему нам так сделано, что мы не знаем, что когда мы умрем. Понимаешь, вот это вот самое правильное. Если, допустим, человек знал бы, что он умрет завтра, или через час, или он натворил бы дело, один бы сказал бы, ну ладно, Бог дал, Бог взял, как говорится. Ну, А второй бы покончал бы полгорода, пол земли кончил, или всю землю. да. Может и так быть. Да, да, ты ж знаешь, что все равно же конец. А вот эти, которые на пультах стоят, это очень опасно.